Горчичный гель. Он идет с пихтовой живицей, экстрактом горчицы и камфорой. Если вы чувствуете, что переохладились, что вы начинаете заболевать, то вот этот горчичный гель — это просто ваша скорая помощь. Это как традиционный природный горчичник, только это мягкий гель для растирания. Это не такой жгучий горчичник. Вот. Здесь вот такие травы содержатся, такие как эвкалипт, герань, ладан, пихта и экстракт горчицы и камфоры. Вот такой вот состав, очень хороший, согревающий. Вот. Когда его употребляют, кому актуально? Тем, кто много времени проводит при низких температурах, кто постоянно переохлаждается. И если ощущаешь слабость какую-то, начинаешь простывать, сразу себе все растираешь вот этим гелем. И простуда быстрее проходит.